Виконуючи обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков та уповноважений Верховної ради по контролю за діяльністю СБУ Валентин Наливайченко приїхали до Криму. Кажуть, щоб не допустити в регіоні протистояння на зразок Київського. Крім того, вони повідомили, що ситуація в Севастополі, де люди на мітингу заявили, що не визнають рішень Верховної Ради України, вихамувалась. План своєї роботи в Криму аваков та Наливайченко не розголошували. Мы действительно обещали э, на доверии сработать по-другому без оружия, без охраны, обещали всем сторонам, которые сегодня здесь имели мирные э, мероприятия. И это для нас очень важно. Кроме того, мы э, хотели бы показать, что так и должно быть. Никаких специальных мероприятий не нужно в мир. В мирное время страна возвращается в мир, возвращается с войны. Тут очень важно никого не провоцировать, так сказать, излишними эмоциями. Ситуация должна быть такова, чтобы не повторялась картина противостояний, какая у нас возникла в Киеве когда власть пошла против, против народа. Вот, вот этого нельзя делать. Я думаю, что путем мирного диалога мы сможем все привести в состояние покоя.